проедем? Миша, я ж иду проверить. Я в беленьких шапках. Едика, Так, так. Вообще водитель должен иметь штурмана. Я твой... Что это водитель ходит, блин, дырявый и проверяет глубину? Вон твой штурман в красной У футболке. меня даже забродников нету. Твой штурман в красной футболке. Поднимаемся на горный город Чуфут-Калье. Или Мангуб-Калье. Чуфут-Калье. Чуфут-Калье. Когда-нибудь запомнишь? А вот тут, Дождь начинается продолжаться. А, конечно. Что ты говоришь? Зачем так? Нормально он проходит. Газа надо больше. Нормально, а говнище. Говнище не говнище, потому что оно не это самое.